В Уфе детская музыкальная школа номер 1 имени Наримана Сабитова отмечает свое столетие. На праздничном концерте можно вживую послушать, как ребята играют на музыкальных инструментах. Давайте-ка окунемся в мир музыки. Гора новостей приехала поздравить музыкальную школу, которая была создана еще в 1920 году с ее столетием. На сцене Государственного концертного зала Башкортостана выступают лучшие ученики этой школы. Чтобы принять участие в таком важном мероприятии, нужно сильно потрудиться, ведь такая возможность была предоставлена немногим. Расскажи про свой музыкальный инструмент. Почему ты выбрал именно его? Я играю на балалайке, это старинный русский инструмент. Когда меня хотели взять в музыкальную школу, меня хотели отправить на гитару, но из-за того, что у меня были короткие пальцы, мне сказали, что подрасти, и тогда мы тебя возьмем на гитару. Но потом я как-то привык к балалайке и решил идти в нее. На сцене можно услышать звучание самых разных музыкальных инструментов, как мелодичную скрипку, так и магический барабан. Каждый ученик выбирает инструмент на свой вкус, который характеризует его как личность. Что ты можешь пожелать на столетие музыкальной школы? Чтобы она развивалась все дальше и дальше, чтобы здесь появились все больше музыкантов. Какими качествами нужно обладать, чтобы научиться играть на фортепиано? Нужно просто захотеть, все потом само получится. Нужны такие качества, как терпение и усидчивость. Насладиться живым звучанием и поздравить школу с юбилеем пришли не только родные выступающих ребят, но и настоящие ценители искусства. Ведь такое событие случается лишь однажды. Как часто у вас бывают концерты? 1 раз в год. Мы выступаем, поем песни заключительные. Что нужно сделать, чтобы попасть на такое важное мероприятие? Нужно хорошо знать слова. Доверие учителя – это самое главное, потому что если мы не попадаем в ноты, то учитель сразу замечает это и уже не дает попасть на концерт. Он отбирает каждого ученика. Это торжественное мероприятие было запланировано еще год назад, но из-за пандемии его пришлось перенести, однако ученики не теряли время зря и усердно готовились. Это одна из немногих школ, которая может похвастаться таким возрастом. Она обучает детей уже на протяжении 100 лет. Поздравляем школу с юбилеем! Камила Загрединова, Азат Петров, специально для Горы новостей.